Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Мої вітання, це рандиву. Мене звуть Яніна Соколова. Наступні 20 хвилин. Не йдіть далеко. На вас чекає некисла розмова. Міг і сьогодні. Командир батальйону спеціального призначення Донбас та народний депутат України. Семен Семенченко у рандиву Семен Семенченко до зміни імені Костянтин Гришин, народний депутат України, номер два у виборчому списку всеукраїнського об'єднання Самопоміч, почесний командир батальйону Донбас. До цього, як сам стверджує, був редактором двох газет, керівником благодійного фонду та декількох громадських організацій. Тривалий час займався підприємницькою діяльністю, також пробував себе в режисурі. 2016 року балотувався у мере Кривого Рогу замість Юрія Мелобога. Посів друге місце, здобувши 11% голосів. Півроку тому був розжалований до рядового у зв'язку з розслідуванням головної військової прокуратури про незаконне отримання військового звання. Одружений має трьох дітей. Моє вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час прийти. Коли ми вирішили вас запросити, ми вже хотіли це зробити досить давно. Розказала про це у Фейсбуці. Дуже часто виникає запитання у наших глядачів: хто на даний момент є героєм і антигероєм? Для нас людина, яка потрапляє на війну, а ще є кумбатом, там відомих батальйонів, це апріорі герої. Виникає запитання. Як нам, українцям, відрізняти, хто я на цій війні герой, а хто антигерой? Я хочу почати із історії пана Лихоліта. Та на даний момент певна група людей, народні депутати, в тому числі, добилися приїзду генерального прокурора в місцину суду і добилися того, що ця людина не знаходиться в СІЗО, а знаходиться вдома. А я думаю, это почему так? Почему державі на данный момент потребнились такие справы? Что вы она хочется продемонстрировать? Там несколько пластов. Первый пласт, самый простейший, это желание принять закон про амнистию для террористов. И обществу легче будет продать эту идею, если будет какое-то количество посаженных добровольцев, которых тоже можно амнистировать. Второй пласт это то, что наше государство, к сожалению, так и не очистилось. Ни от чиновников многих времен Януковича, которые были важными столпами системы. Я, например, вчера был на суде по военному прокурору То Константину Поляку. Да. Да. Простите, когда СБУ и прокуратура не замечают, что человек не просто знаком с террористом Жилиным, но и свою квартиру отдают залог за его кредиты и ездят на машине, которую сам же отец Жилина ему выписал в качестве доверенности. Когда человек не может пояснить свои доходы и обвиняется на БУ в незаконном обогащении, а этот человек отвечает за законные зоне АТО. Это главный военный прокурор АТО. То но, тем не вопрос, менее, этот человек под следствием Кулик. и а, а, да. командир батальона да. под следствием. Возникает вопрос, а в чьих интересах он действовал? И так ли? Это все порождает недоверие к например, прокуратуре. Это неправильно. Поэтому мы считаем, что э, все те, кто защищал родину, должны иметь возможность доказывать свою ненависть на свободе. Я не говорю, что они должны быть априори оправданы, но они должны доказывать свою ненависть на свободе, точно так же, как Константин Голик военный прокурор АТО. И второе, нужно те преступления, которые стали преступлениями из-за вот этой проблемы война-мир, из-за отсутствия закона военного времени, так называемое отжатие машин, если оно не для личного обогащения, посадили сепаратистов в подвал, если там нет никаких выкупов. И третье, наверное, там, с гранатой его нашли. Угу. Это должно быть декриминализировано и подлежать амнистии. На данный момент вы є людиною, яка не голосовала, вы утримались за зміни до судовой реформы. Это правда? Так? У мене до вас запитання до вояки. Яка альтернатива цьому? Які ви бачите зміни в судовій реформі? І друге питання, які ви бачите, альтернативи мінських охот? По поводу мінських Соглашень. Ми свою альтернативу, це законопроект про тимчасово окуповані території. признати території окупованими. Сейчас які вибори і займатися наведенням порядку в той частині України, которая нам підконтрольна. Наведем порядок, станімо сильними, і у нас разработана целая стратегія діакупація. Але чи не буде це несправедливо до тих вояк, які загинули за ті території а, Донбасу? Ні, не буде справедливо, потому что они зараз тоже саме лише возможності защищать эту родину, они можливості наступати. Угу. Многие тві на третю лінію, і у них альтернатива какая? Интегра... Не освобождение этих территорий, а создание террористам и сепаратистам статуса депутатов э, народных милиций и судов. Это наоборот, плевок в лицо. И второе. В деле Лихалита судья просто поддержал те ходатайства и те аргументы, которые предъявляла прокуратура. Если дело сфальсифицировано, а это не исключено, то тут отвечать должна прокуратура, а не суд. Вы знакомы с доказательной базой? Он в 2014 году пошел защищать родину. Получается, он пошел защищать родину, чтобы поймать мэра Северодонецка, посадить его в подвал, забрать у него, как в том фильме, куртки замшевые три, магнитофоны отечественные. Угу. Потом же он два года продолжал защищать родину, и сейчас, когда его арестовали, он был бойцом 72-й бригады. У него нет таких квартир, как у Кулика. Он не ездит в Москву, как Онищенко, и, и там не остается. Да и где, собственно, эти куртки замшевые три? Ті розмови, які а, ведуться серед вояк. Я не раз розмовляла з ними, і Айдар інколи має таку негативну фарбу. Та? Негативну фарбу пов'язану із злочинами, досить жорстокими злочинами, безумовно, це все в повітрі, і це все немає конкретних. Та ж мене зараз питали. Я ні, там назви мені конкретні речі. Я зараз вам не можу їх назвати, але вояки про це часто говорять. Чому так? Якби не було а, вогню, то не було і диму. Везде, Есть факты, когда люди, кроме того, чтобы защищать родину, еще совершали преступления. Я, например, все время таких выгонял от себя. И многие потом люди, которых я выгонял, угу. использовались моими политическими противниками в средствах массовой информации под видом вояк. Они что-то приходят про меня рассказывали. Я знаю, что такое есть и в Айдаре. Готовясь в эфиру, я просмотрела одно видео. Вы, наверное, его видели. Это телеканал «Дождь». Мы выгнали за месяц, угу. за полтора месяца 120 человек. 120 чуть больше может быть. За что? За мародерство, для... за жестокость. Однако разошелся Семенченко и со старыми бойцами. Сергей Еремин не нашел общего языка с командиром. В вопросах тактики и едва не лишился жизни. После этого два раза меня чуть не ликвидировали, один раз вообще круто. Я получил контузию, еле-еле выжил. То есть и поэтому... Как сказать... ну, сепаратисты вы имеете в да? виду? Да ну как... Нет, давайте без, без комментариев. Сепаратисты это одно. А когда в кругу э, друзей э, ты выясняешь, что есть у тебя еще и враги, которые не просто, но вот тебе сказать, что то а, попытаются тебя стереть. Подчиненные были недовольны не только военной тактикой, но и финансовой стратегией. Только на одной, на одном счету в Приватбанке, который открыт на его жену, который открыт на его жену, по состоянию на... 12 или 13 мая всего года находился миллион 600 тысяч гривен. А кроме этого там была еще масса электронных счетов. У меня вопрос. Вопрос. Я, я, конечно, понимаю, что деньги идут вроде бы как на благое дело. А когда будет отчет о финансовой деятельности? Что касается вышеназванных вами людей, это типичный пример черного пиара. Владимир Шилов никогда не имел никакого отношения к батальону Донбасса, угу. никогда не служил. Это первое. Второе. Сергей Еремин после этой публикации встречался со мной, приносил извинения. Семен, привет! Я поражаюсь, как у тебя все невозможное получается, где у другого не получилось никогда. Да, жаль, что у нас команда не сложилась. Теперь по делу, по моей ситуации. Я был введен в заблуждение Шиловым 23 июля. Он мне сообщил, что точно знает о том, что сегодня вечером меня и Вову ликвидируют по твоему приказу. Он лично видел двух снайперов из батальона в Великоновоселовке, и в тот день, с его слов, он спас мне жизнь. Ну, а его спасение отдельный разговор, он мой кровник. На неделю назад я точно узнал, что это блеф. Так что по поводу интервью с дождем была ошибка с моей стороны, так как был введен в заблуждение насчет тебя. Смотрю пресс-конференцию от начала сентября по твоему поводу. Там как раз этот конь Шилов участвует. Если что, по нему я на твоей стороне, на любых СМИ. Кстати, он тоже не имеет никакого отношения к батальону Мне было сказано, человек. что он один из, так сказать... Это... А кем это было сказано? Ну, то це було сказано журналістам, які робили прощения. цей матеріал. Ну, я правильно понимаю, у нас журналісти назначають уже командир. Ні, я вас про це питаю виключно. А, ви Сергей мені кажете, Ельомин, що він ніхто. Я говорю, що он подарили на Донбас не має нікого отношения. Ні один, ні второй. От наша качество Чому вони давали це інтерв'ю? Ви в них спитали? Что, что? Чому вони давали це інтерв'ю проти вас? Ви в них питали? Перший чоловік, якщо ми говоримо про. Шилова. Первый виполнял, один з них виконував це за деньги. Второй. Він о... зізнався вам второй, в цей второй, день. Второй, о... Трой больше, скажем так, запутался и ошибся. У многих есть такая штука, как личная нереализованность. Когда они. Это дополнительный фон, когда uh -huh. они на войне, когда вот эти пиковые моменты для страны, они в всеобщем внимании при свете софитов. Потом они уходят в тень. И многие пытаются хоть таким вот образом, просто плеская на кого-то дерьмо, опять на этот свет софитов вылезть. Все же таки, кто финансировал Донбасс в серой Украине? В самом начале я опубликовал в Фейсбуке Наши потребы. То есть у нас же был досвет Майдану, когда опубликовали потребы, люди приносили, кормили, бывало, иногда брали на дом людей. И после этого даже иногда были такие случаи, как вот в Новых Петровцах, привозили в течение месяца китеринговое питание на 300 человек были полностью профинансировали выезд батальон Дайбас уже с Киева. Это полная заправка всех машин. Все бронежилеты, все каски, вся форма. Вас Это вас финансировал народ, я народ, Народ, абсолютно верно. в весь этот час? Весь этот час. Коломойский имел отношение до финансирования Донбасса? Ну, ни копейки Донбаса. не дал. Никого. Ни копейки. Кто из политики вам был бизнесменом? Финансировал? Ариев финансировал. Ариев финансировал. Лично. Жертвовал деньги на карточку. И поэтому я с ним шутил еще до того, пока нас не развела политика, uh -huh. что на вопрос, кто финансирует Донбасс, я всегда отвечаю Арьев. Uh -huh. У нас первые пять человек, которых погибли у нас в Карловке, uh -huh. пришли люди, просто по 200 тысяч выдали каждой семье. Народ... Повністю фінансував добровольческий батальйон, який в той момент выполнял функцію, яку не могла выполнить армія. Ну а у ці розмови про так би мовити рахунок вашої дружини. Тобто, гроші, які перечислялися на Донбас, це були гроші, а, перечислені на, на який рахунок. Ще раз, смотрите, я розумію, о чому тут річ. Якщо це нова волна, нової заказухи. то Не, я рекомендую заказов можно, я, скажу, то я, то я, то я рекомендую все-таки обратиться в прокуратуру по этому поводу. Mm -hmm. Если вам интересно просто как э, человеку, так, то так, сначала это были волонтеры, mm -hmm. которые давали номера а, своих карт, а потом, когда мы смогли а, уже более упорядоченно заняться нашей деятельностью, mm -hmm. это был благотворительный фонды. Вы за рахунок чего живете? Я живу за рахунок своей зарплаты. Зарплаты народного депутата? Да. Правильно. А, где вы живете, я могу спросить? Я лично живу в гостинице «Киев». Угу. Если вы будете спрашивать, где моя семья, вот это отвечать не буду. Я не езжу на бронированных э, микроавтобусах, как многие командиры батальонов. Угу. Я хожу абсолютно один и без охраны. Но безопасность моей семьи Це все таки то що меня безпокоїть. Як, як ви як ви ставитеся до тих людей, які вже вас називають не воякою, а політиком, і говорять, а слухайте, Семенченко він вже давно займається тим, чим хотів з самого початку займатися, а то все було мімікруванням Я -цем. цих людей не бачив, ніколи ми відбивали батю, ніколи вчора ми добивались е -е, справедливого рішення делу куліка. Я не бачив этих людей на фронті. Я не хочу нікому коментіти. Ви вояка чи справу? політик? На настоящий момент я пытаюсь стать политиком. А насчет того, что я хотел это изначально, это неправда. Не факт было, что мы вообще очень маловероятно было, что мы бы дожили до этого дня. Это не тот путь комфортный, с помощью которого можно стать политиком. Пане Семене, что вы делали 3 березня 2014 года в Донецку? 3 березня 2014 року, зараз не пам'ятаю. Напомніть якісь це допомогти Є фотографія на тому сайті, з яким ви судилися. Це вже фото, а не публікація, в якій ви а, поруч із тими, кого ми зараз називаємо терористами, сепаратистами, паном Губерєвим і рештою. Вмісті з тогдашнім помощником Пробіяєвакова обвившим сотням командану Ніколаєм Якубовичем, з яким ми створили самооборону Донецька. Ми заходили в захвачене здання. Тогда не было никаких еще террористов и сепаратистов, они появились через месяц. Тогда полностью была наша власть в городе. Но точно так же, как майданцы ходили на антимайданы и удивлялись. Мы ходили, удивлялись, мы не хотели повторения Крыма. Собирали информацию, и Кубович передавал ее потом в Киев. О том, как вела себя милиция, как вели себя люди, э от то, откуда и куда. И это был не единственный раз. Я ходил на пять или шесть подобных собраний и готовился. К созданию Батальона в том числе. Как угу. вам у Вене помогает освита кинорежиссера? Я понимаю а, все те а, пропагандистские истории, которые закидывает нам Россия, которая а, есть в том числе у внутренних олигархических структур. Я вижу, из чего они собраны, и могу их разбирать, объяснять людям, что правда, что Это помогает. Так. А за что вам соромно? За то, что в 2014 году мы пошли освобождать дальше города, они начали зачищать э, Донецкую область, а э, потом всю Украину от террористов, от коррупционеров, от э, всякой швали. Потому что когда мы вернулись, мы увидели, что те люди, которых мы выгоняли, которые создали эту войну, э, они на все на своих местах. И я извинялся перед людьми за нашу наивность. Мне стыдно за наивность. Как пояснить своим сынам, кто герой, а кто антигерой, не только на вене, а в жизни? Надо поступки сравнивать с теми ценностями, которые закладываются в детстве. Я рассказываю своим детям, что такое хорошо, что такое плохо. Я беру их с собой, они общаются с хлопцами, я надеюсь, потом они будут сравнивать поступки тех или иных людей с теми, что им рассказывали в детстве. Только практика. Солдаты плачут? Да, конечно. Чем? За каких обстанов? Вы устали, плакали? Ну, плакать не плакал, слезы были, текли. Когда ты видишь проявление действительно серьезное, очень мужество духа людей, когда ты, ты теряешь своих товарищей, иногда да, наворачиваются слезы. Ну, вы какие плачете? Ну, этот плач происходит по-разному. Mm -hmm. Бывает, что просто слезы. А, ну, мы хоронили очень много своих товарищей. У нас немного здесь огрубевшие уже чувство, но очень часто бывает. Последний раз слезы чуть-чуть наворачивались на глаза, а, когда а, хлопцы забригадировались в Печорском суде, собирались штурмовать и а, пели гимн. И одна женщина понимала, что ее могут и пришибить, при этом абсолютно настояла, стояла, держалась. И вот когда я вижу, что настолько люди верят в Украину, uh -huh. что и на фронте, и в тылу ее защищают, да, иногда это влияет на чувства. Но это не значит, что плакать надо. Что нужно, чтобы закончилась война? Необходимо стать сильными. А сейчас мы не сильны? Нет. Мы не сильны. У нас есть люди сильные духом, у нас сильный народ, но государство не сильно. И справа не в зброї. Ну, справа абсолютно не в сброви, Потому что в 2014 году, когда оружия было мало, бывало, что один автомат на двоих, как вот показывают фильмы про Вторую мировую войну, добивались гораздо большего, чем сейчас. Когда флопцы правосейки вместе с разведкой сбройных сил заходит несколько недель назад в Широкино и берет 8 полоненных, угу. Там вопрос не в сброви, вопрос в духе. Сейчас страна сильная. Народ. Сильные, хотя и ослаблены всем этим беспределом и разочарованием, что происходит. Государство не сильное. Угу. Нужно победить коррупцию, нужно ввести ответственность за нарушение закона для всех и политическую ответственность за невыполнение своих обещаний. Тогда мы начнем постепенно из этой тессии вылазить. Ваш прожитковый минимум? Я не знаю, моего прожитковый минимум. Я прихожу не надо домой вечером, что-то там ем, угу. а потом ухожу назад. У меня сейчас все время этим занимается жена. Вы названы? Ну, вона в Києві? Вона в Києві. І ваша вона допомагає, вона мені допомагає із роботою фонду, із роботою організації жонних матері і угу. мать моїх дітей. Ми мы місті боремося і займаємося тим делом, яке зараз для нас является головним. Як ви ставитеся до фрази, яка лунала довгі руки про те, що Донбас не чують? Його дійсно не чули. Да, его сейчас не слышат. Вот я, в том числе, представляю настоящий момент Донбасс и говорю о том, прекратите вести эту пагубную политику. Нам нельзя сейчас, пока государство настолько слабое и не является привлекательным для людей, которые там, нельзя ни в коем случае пускать себе эту заразу. У нас точно так же не слышали и черновцы, не слышали и Ужгород, не слышали и Херсон, и Харьков. У нас слышали только шелест денег, очень часто, 20 лет. Якби була можливість зустрітися із тими, хто на даний момент проповідає абсолютно іншу ідеологію, я маю на увазі тих людей, які є категоричними прихильниками руського світу та новоросії, які, напевно, подивляться зараз це інтерв'ю. Я в цьому не сумніваюся, бо я знаю, що вони дивляться, ви б знайшли слова? как переконати их в зворотньому? Чи це все не має жодного значения? Я думаю, что я бы не... потратил время для того, чтобы понять их позицию. Я могу привести вам пример. Uh, в мае 2014 года, когда у нас был бой под Карловкой, uh -huh. uh, и мне позвонил командир батальона «Восток» Ходаковский. Сказал, что полонных нету, есть тела, и они их отпоют, ну, там все такое. И сказал, что ему тоже не нравится эта вся война, что он против олигархов, что то и все, и 5 25 Мне интересно, существует ли действительно среди той стороны та часть людей, которые не против Украины, а не за Россию, а которые против вот этой олигархической Малороссии, которая все эти годы строилась. Сколько лет, месяцев, я не знаю, как это рассчитать, вам, наверное, видно, вы ви вояка, что будет продолжаться этот процесс. Это сейчас субъективно. Ваша думка, как человека, который был в процессе? Если вы имеете в виду война и Минск, так. только процесс э, десепаратизации, информационной реабилитации, примирения э, выборов, э, возобновления нашего контроля над границей, он займет минимум 6-8 лет. И то, что сейчас берут выборы и тащат в начало этого процесса, это неправильно, это должно быть в самом-самом конце. Я дякую, что вы до меня пришли, и дякую за эту разговор. Тримайтесь. У мене все. Будьте справжніми. Дякуємо Формонту за гостинність. До зустрічі наступного тижня.